Каждую ночь ваше тело парализует само себя, полностью, без вашего согласия. И если этот механизм однажды даст сбой, вы начнете физически проживать свои кошмары наяву. 1953 год. Чикаго. Аспирант Юджин Озеринский подключил своего 8-летнего сына к электроэнцефалографу, просто чтобы проверить, работает ли прибор. И обнаружил нечто, чего не должно было быть. Спящий мозг ребенка в определенные моменты ночи работал активнее, чем днем. Я не сомневаюсь в нейронауке. Я сомневаюсь в том, что мы правильно понимаем, что именно она нам говорит. Я провел время с исследованиями, не с популярными пересказами, а с первоисточниками. И обнаружил, что официальная картина сна куда страннее, чем любая альтернативная версия. Она не нуждается в украшениях. Центральный вопрос прост. Что именно делает мозг, пока вы спите? И почему это важнее, чем все, что вы делаете, пока бодрствуете? Мы разберем официальную модель и ее реальные слабые места. Потому что именно там, в местах, где привычная логика дает трещины, и находится самое интересное. И да, один парадокс сразу, чтобы задать тон. Мы тратим треть жизни на сон, и до сих пор не договорились, зачем. Наука о сне – единственная дисциплина, где исследователи регулярно засыпают над своим предметом. И это, возможно, методологически оправдано. Начнем с архитектуры, потому что без нее все остальное просто набор интересных фактов без контекста. Официальная модель выглядит так. За ночь мозг проходит 4-5 циклов. Каждый цикл примерно 90 минут. Внутри каждого цикла есть две большие фазы. Медленный сон, который называют NREM, и быстрый сон REM. Сначала идет NREM, потом REM, потом снова сначала. Выглядит как аккуратная схема из учебника, но вот где схема начинает трещать. Первый цикл ночи и последний цикл ночи устроены принципиально по-разному. В начале ночи преобладает глубокий медленный сон, долгий, тяжелый. К утру глубокий сон почти исчезает, зато REM-фаза растягивается до 30-40 минут. То есть мозг не просто повторяет одну и ту же программу 5 раз, он меняет программу по ходу ночи. Это один факт, но он меняет всю картину. Если бы сон был просто выключением, зачем ему меняться? Зачем первая половина ночи отличается от второй? Это не поломка и не случайность. Это архитектура. Продуманная или, что еще интереснее, эволюционно закрепленная. Почему мозг не выключается равномерно? Этот вопрос мы будем разматывать весь следующий час. Медленный сон, NREM, делится на 3 стадии. Их принято обозначать N1, N2 и N3. И это не просто градации глубины, это 3 принципиально разных состояния мозга. N1 – это переход. Вы еще не спите, но уже не бодрствуете. Мышцы иногда дергаются, это называется гипногодический миоклонус. Мозг начинает выдавать тета-волны вместо быстрых бета-волн бодрствования. Длится это несколько минут. N2 – это то, что большинство людей называют нормальным сном. Здесь появляются 2 характерных паттерна на электроэнцефалограмме. Первый – К-комплексы, одиночные высокоамплитудные волны. Второй – сонные веретена. Вот на них стоит остановиться. Сонные веретена – это короткие вспышки ритмичной активности, примерно 12-15 Гц, длительностью около секунды. На ЭЭГ они выглядят как характерные веретенообразные пики, отсюда и название. И вот что интересно. Количество сонных веретен у конкретного человека остается стабильным из ночи в ночь. Это что-то вроде нейронного почерка. Честное признание, функция сонных веретен до сих пор дискутируется. Одна группа исследователей считает, что они защищают сон от внешних помех. Мозг как бы глушит сигналы из окружающей среды. Другая группа связывает их с консолидацией памяти. Третья – с интеллектом. У людей с более высоким IQ сонных веретен статистически больше. Но причинно-следственная связь здесь не установлена. Корреляция не механизм. N3 – это глубокий сон. Дельта-волны. Разбудить человека в этой фазе труднее всего. И именно здесь происходит нечто, о чем наука узнала совсем недавно. 2013 год. Нейробиолог Майкен Недергаард из Рочестерского университета публикует исследование, которое меняет представление о том, зачем вообще нужен глубокий сон. Ее команда обнаружила, что во время медленного сна мозг буквально промывает себя. Клетки мозга сжимаются примерно на 60%, и спинномозговая жидкость начинает активно циркулировать через межклеточное пространство, вымывая накопившиеся за день отходы. В том числе бета-амилоид, белок, скопление которого связывают с болезнью Альцгеймера. Эту систему Недергаард назвала глимфатической,
По аналогии с лимфатической, только для мозга. Аномалия вот в чем. Этот процесс почти полностью останавливается при бодрствовании. Не замедляется, именно останавливается. Мозг не может одновременно работать в полную силу и эффективно очищаться. Это принципиальное ограничение архитектуры. Иными словами, каждый день, пока вы бодрствуете, мозг накапливает метаболические отходы. И каждую ночь, если вы спите достаточно глубоко, он от них избавляется. Это не метафора отдыха. Это буквальная биохимическая уборка. И вот вопрос, который этот факт ставит ребром. Если мозг чистит себя только ночью, что происходит с теми, кто систематически не добирает глубокий сон? Мы вернемся к этому в блоке про недосыпание. Но сначала парадоксальная фаза. Вернемся к Озеринскому и его сыну. То, что он обнаружил в 1953 году вместе со своим научным руководителем Натаниэлем Клейтманом, получило название REM-сон – Rapid Eye Movement – быстрые движения глаз. Но движение глаз – это только видимый симптом. Суть глубже. Во время REM мозг активен, по-настоящему активен. Электроэнцефалограмма в этой фазе практически неотличима от записи бодрствующего человека. Мозг потребляет столько же кислорода, сколько при активном мышлении. Некоторые зоны, в частности миндалевидное тело, отвечающее за эмоции, активируются даже сильнее, чем днем. При этом тело парализовано. Почти полностью. Мышечный тонус подавляется специальным механизмом в стволе мозга. Это не случайность, это защита. Мозг разыгрывает какой-то внутренний сценарий, и эволюция позаботилась о том, чтобы тело не начало его физически воспроизводить. Клейтман назвал это парадоксальным сном, и название точное. Человек спит. Мозг работает на полную мощность. Тело обездвижено. Честное признание, почему именно в этой фазе снятся сны, до конца не объяснено. Мы знаем корреляцию. Разбудите человека в REM, он, скорее всего, расскажет сон. Но механизм, почему именно этот режим активности порождает субъективный нарратив, остается открытым вопросом. И этот вопрос ведет нас к 3 конкурирующим теориям. Зачем нужен REM-сон? Здесь у науки нет единого ответа. Есть 3 серьезные позиции, и ни одна не закрывает вопрос полностью. Это честная ситуация, и я не буду делать вид, что одна из них победила. Первая теория – консолидация памяти. Ее связывают с именами Хобсона и Маккарли, хотя сегодня ее развивают десятки лабораторий. Идея. Во время REM мозг переигрывает дневной опыт, отбирает важное и интегрирует в долговременную память. REM-депривация ухудшает запоминание процедурных навыков, как играть на пианино, как ездить на велосипеде. Это хорошо воспроизводимый результат. Вторая теория – эмоциональная регуляция. Ее активно продвигает Мэтью Уокер, автор книги «Зачем мы спим?». Его идея – REM – это что-то вроде ночной психотерапии. Мозг переживает эмоционально заряженные события, но в условиях пониженного норадреналина, нейромедиатора стресса. Это позволяет переработать травматический опыт без острой реакции. Уокер – популяризатор, и его критиковали за упрощение. Но в этой конкретной идее данные есть. Третья теория – активация-синтез. Ее предложил Алан Хобсон в 1977 году. По его версии, сны – это не сообщение и не обработка информации. Это просто попытка коры мозга осмыслить случайные сигналы, которые ствол мозга посылает вверх во время REM. Мозг получает хаотичный ввод и конструирует из него нарратив. Сон как галлюцинация с встроенным редактором. Моя позиция – все 3 теории описывают реальные явления, ни одна не объясняет их полностью. Вероятнее всего, REM выполняет несколько функций одновременно, и мы еще не умеем их разделить методологически. Теперь химия. Потому что архитектура сна держится на нескольких молекулах, и без них вся конструкция рассыпается. Первая молекула – аденозин. Это побочный продукт нейронной активности. Чем дольше вы бодрствуете, тем больше аденозина накапливается в мозге. Аденозин связывается с рецепторами и создает то, что исследователи называют давлением сна, нарастающее желание спать. Когда вы засыпаете, мозг постепенно очищает аденозин. К утру его уровень низкий, вы чувствуете себя отдохнувшим. Кофеин работает именно здесь. Он не дает энергию, он блокирует аденозиновые рецепторы. Аденозин продолжает накапливаться, но вы его не чувствуете. До тех пор, пока кофеин не распадется, и тогда аденозин обрушивается на рецепторы разом. Это называется кофеиновый крэш. Кофе не отменяет усталость, он ее прячет. Вторая молекула – мелатонин. Здесь важно исправить популярное заблуждение. Мелатонин не снотворное.
Он не вызывает сон напрямую. Он сигнализирует мозгу, что наступила темнота. Это маркер времени суток, а не выключатель. Именно поэтому прием мелатонина в больших дозах, распространенная практика, работает слабее, чем принято думать. Небольшая доза в нужное время сдвигает циркадный ритм. Большая доза в неправильное время просто создает путаницу. Третья молекула – кортизол. И вот здесь интересная аномалия. Кортизол, который мы обычно называем гормоном стресса, начинает расти примерно за час до пробуждения. Мозг готовится к бодрствованию заранее. Он не ждет, пока вы откроете глаза. Он запускает процесс пробуждения еще во сне. Есть структура в мозге, о которой большинство людей никогда не слышали, хотя она управляет значительной частью их жизни. Называется супрахиазматическое ядро. Это крошечный парный кластер нейронов в гипоталамусе, около 20 тысяч клеток. И это внутренние часы мозга. Супрахиазматическое ядро генерирует ритм примерно в 24 часа, без каких-либо внешних сигналов. Это было доказано экспериментально. Людей помещали в бункер без естественного света и без информации о времени суток. Их циклы сна и бодрствования продолжались. Но с любопытным отклонением. Большинство участников сдвигались к циклу около 25 часов. Внутренние часы идут чуть медленнее, чем планета вращается. Именно поэтому нам нужен ежедневный сигнал, свет, чтобы синхронизировать внутреннее время с внешним. И вот честный вопрос, на который у эволюционной биологии нет убедительного ответа. Почему эволюция не синхронизировала нас точно с планетой? 24 часа и 25 часов – это не случайная ошибка. Это стабильная характеристика. Зачем организму встроенное расхождение с внешним миром? Одна гипотеза. Небольшое расхождение дает гибкость, позволяет быстрее адаптироваться к сезонным изменениям длины светового дня. Но это именно гипотеза, механизм не установлен. Одно из самых воспроизводимых открытий нейронауки сна – то, что происходит с памятью за ночь. Схема такая. Гиппокамп, структура, которая отвечает за формирование новых воспоминаний, работает как временное хранилище. Он быстро записывает новый опыт, но его емкость ограничена. Ночью, во время медленного сна, происходит перенос. Воспоминания переписываются в кору больших полушарий, в долговременное хранилище. Гиппокамп освобождается для следующего дня. Это не метафора. Это наблюдаемый нейронный процесс. Во время глубокого сна фиксируется характерная синхронизация между гиппокампом и корой. Так называемые острые волны рябь в гиппокампе совпадают по времени с медленными колебаниями коры и сонными веретенами. Конкретное исследование. Группы студентов учили новый материал. Затем одни спали, другие бодрствовали. Те, кто спал, показывали значительно лучшие результаты при тестировании, не только сразу после, но и через несколько дней. Это воспроизводилось в десятках лабораторий. Честное признание, точный механизм переноса памяти до конца не картирован. Мы знаем, что это происходит. Мы знаем временную корреляцию с определенными паттернами активности. Но молекулярный механизм, как именно нейронная сеть перезаписывает себя во время сна, остается предметом активных исследований. Это не слабость науки, это ее честное состояние. Если у вас есть своя версия того, зачем мозгу нужны сны, напишите в комментариях. Мне правда интересно, что вы думаете об этом. Сны. Самая загадочная часть темы и та, где популярные объяснения расходятся с данными сильнее всего. Начнем с того, что мы знаем точно. Сны случаются не только в REM. Люди, разбуженные в фазе медленного сна, тоже сообщают о сновидениях, примерно в 50% случаев. Эти сны отличаются. Они менее нарративны, более фрагментарны, менее эмоционально заряжены. Но они есть. Теперь аномалия, которую я считаю одной из самых интересных в нейронауке сна. Люди, слепые от рождения, видят сны. Без визуальных образов, но сны есть. Они наполнены звуками, тактильными ощущениями, запахами, эмоциями. Мозг, который никогда не получал визуальный ввод, все равно генерирует субъективный опыт во сне. Это значит, что сновидение – это не воспроизведение дневных впечатлений, это что-то более фундаментальное. Открытый вопрос. Является ли сновидение функцией или побочным продуктом? Хоббсом говорил «побочный продукт». Случайные сигналы, которым кора придает смысл. Уокер говорит «функция», эмоциональная переработка опыта. Есть и третья позиция, что разделение «функция» или «побочный продукт» само по себе неверно поставленный вопрос. Мозг не разделяет свои процессы на важные и случайные. Все, что достаточно стабильно воспроизводится у всех представителей вида, скорее всего, не случайность. Но механизм по-прежнему открытый вопрос. Теперь о том, что происходит, когда сна нет.
17 часов без сна – это уже измеримое когнитивное ухудшение. По данным исследований, оно соответствует состоянию при концентрации алкоголя в крови около 0,5 промилле. Это ниже законного порога во многих странах, но уже заметно влияет на скорость реакции, принятия решений и рабочую память. После 24 часов без сна ухудшение сопоставимо с легким опьянением. Это воспроизводимый результат из нескольких независимых лабораторий. Но вот аномалия, которую я считаю по-настоящему тревожной. Субъективно человек не чувствует, насколько ухудшилось его состояние. Мозг теряет способность точно оценивать собственную работу. Люди после суток без сна уверены, что справляются нормально, в тот момент, когда тесты фиксируют серьезное ухудшение. Это не самообман. Это нейробиологический механизм. Те самые зоны коры, которые отвечают за самооценку и мониторинг собственных ошибок, страдают от депривации сна в первую очередь. Иными словами, чем хуже вы спите, тем хуже вы понимаете, как плохо вы спите. И это ставит следующий вопрос. Если одна ночь без сна дает такой эффект, что происходит при хроническом недосыпании? И можно ли это компенсировать? Хронобиолог Тиль Роннеберг из Мюнхенского университета ввел термин, который точно описывает состояние большинства работающих людей в современном мире. Он назвал это социальным джетлагом. Идея простая. У каждого человека есть биологический хронотип, внутреннее предпочтение ко времени сна и бодрствования. Оно определяется генетически и меняется с возрастом. Подростки биологически склонны к позднему засыпанию. Это не лень, это нейробиология. Многие взрослые тоже совы по биологии. Но социальный календарь, рабочее расписание, школьное расписание построен под ранний подъем. Результат. Большинство людей в рабочие дни живут не по своим биологическим часам. В выходные они отсыпаются, сдвигая сон на 2-3 часа позже. Это и есть джетлаг. Без перелета. Теперь о мифе компенсации. Популярное убеждение – недосыпание в будни можно компенсировать сном в выходные. Данные говорят другое. Исследование, опубликованное в журнале Current Biology в 2019 году, показало, отсыпание в выходные не восстанавливает когнитивные функции полностью. Метаболические маркеры улучшались, но нейропсихологические тесты фиксировали остаточный дефицит. Честное признание, данные о долгосрочных последствиях хронического социального джетлага еще накапливаются. Это молодая область, но то, что есть, не оптимистично. Остановитесь на секунду. Все, что мы разобрали до этого момента – архитектура, химия, память, сны, депривация – все это описывалось в одной логике. Сон как состояние, противоположное бодрствованию. Пауза. Выключение. Ночное техобслуживание. Но вот факт, который меняет рамку целиком. В серии экспериментов, начиная с работ 70-х годов и до недавних исследований с использованием нейровизуализации, было показано, спящий мозг способен принимать решения. Не метафорически, буквально. В одном из экспериментов спящих людей обучали различать два типа звуков, с разными инструкциями для каждого. Мозг формировал условные рефлексы прямо во сне. В другой серии исследований участники, которым давали задачу перед сном, решали ее быстрее после пробуждения. Причем решение, судя по активности мозга, формировалось именно ночью. Сон – это не пауза в работе мозга. Это другой режим работы. Параллельная операционная система, которая запускается, когда дневная уходит на второй план. И вот что это меняет в том, о чем мы говорили раньше. Глимфатическая уборка, консолидация памяти, эмоциональная переработка, формирование условных рефлексов – все это происходит одновременно, непоследовательно, не в разные ночи. За одну ночь мозг делает несколько вещей сразу, в разных фазах, в разных структурах, с разной химией. Моя позиция – сон не пауза в жизни, это другой способ быть живым и, возможно, не менее важный. Мы прошли через одну ночь. От открытия Азеринского до глимфатической системы, от сонных веретен до социального джетлага. И вышли с большим количеством вопросов, чем зашли. Это не провал, это честный результат. Вот что мы знаем точно. Мозг за ночь выполняет несколько принципиально разных операций. Очищает себя, архивирует память, регулирует эмоции, поддерживает биологические часы. Мы знаем архитектуру этих процессов. Мы знаем часть химии. Мы знаем, что нарушение сна имеет измеримые последствия. Вот чего мы не знаем. Почему именно такая архитектура? Почему мозг выбрал именно этот способ делать все это в темноте, в неподвижности, с отключенным сознанием? Почему эволюция не нашла решения, которое позволяло бы делать то же самое на ходу? И вот вопрос, который я оставляю вам.
Если бы вы могли не спать без каких-либо последствий для здоровья и когнитивных функций, вы бы отказались от снов? От тех 8 часов, в которые мозг живет своей параллельной жизнью? Напишите, что думаете. Это не риторика, мне правда интересна ваша позиция. Наука о сне – единственная область, где исследователи регулярно засыпают над своим предметом. И это, возможно, единственный случай, когда уснуть над проблемой является буквально частью методологии. Мы не знаем всего, но именно поэтому это интереснее, чем если бы знали. Если такой формат, без сенсаций, с честными признаниями там, где данных нет, вам близок, подписка никуда не денется.